так друзья вас приветствую сегодня на повестке дня Ой, сниму очки, чтобы было лучше сегодня на повестке дня у нас ультралайт будем попробовать что-то поймать так как лита еще особо щука от не открывая пробовал бы в предыдущие видео кому интересно подивиться. разведочка мы была по щуке ну так себе не... Я скажу, неудачно то есть сегодня хочется порычуть что просто половить на ультралайт. Ага. Вот, друзья, это же наша целевая рыбка. Нет, как раз наперочка. Вот такая вот красотка. Пока и шлепать не будем мы воду. Положим для собой, можем там щеку, чтобы не распугать. Она вот вся прям под барышком стоит. Нельзя, стой тут. Стой тут, так сидит. Нельзя. Иди все, Будь рядом. Дружочек нет ничего. Так, а ну-ка, еще есть, то есть там что там вот это... Поп-поп-поп-поп, поп-поп, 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 Опа, оп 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 поп, поп, Давай, давай поп, давай. Оп, есть есть еще одна тоже на крупно есть тоже интереснее конечно так рыбачить так рыбачить интереснее я прям перед бараном туда смелка она подрясочкой хода пока тоны этот крючочек с опарышем до дна ближе и она там и цапает смелоч не знаю выдал чи не видно хоть и что нельзя будь тут рядом не ходи на самом деле. Интересно, хрень так. Давай, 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 воды. Есть. Ух ты, еще, еще была под баром. Хотела, хотела клюнуть на красноперку. Вот такая вот. Такая вот. Ловлю на поп-поппер. Класс щука стояла, она хотела красноперку атаковать, только что, вот то прям под баргом Она и хотела, и тяпнуть. Прям, прям хотела, хотела, и тяпнуть. Так, надо надо паренажеваться. на парша. Короче, делаю следующим образом. Да не таким образом Ладно. мои опарыши разбегаются в общем нажимаю я кусь крючочек делаю так одного просто как червячка насаживаю челочком а второго а вторым чтобы у телепался хвостик так вот по классике то есть так называют ну все. Двух штук пока, в принципе, достаточно. у меня рыбалка осталось опарыша, так я их решил сегодня пустить в расход. Вот так вот получается у нас. Здесь сегодня. так так. Нашел ну проверим, ехать в ущелье или нет? Я до воды не подходит, на наверху сидит тут. Сейчас будем посмотреть. Как трава мешает. Ну, кто то есть отзывается еще. Давай, давай. Ой-ой-ой, что -ой -ой, ой -ой -ой, делается? Ну, за вам видно. Это щука. То щука. Вот а это мелкий краснопер. Это вот мелкий краснопер. Это вообще маленькая. Блин, не знаю, как-то шлепнуть ее. Туда, вот туда, Ой, боже. Я это снял. Я это снял, господи, недоразумение. А, жесть, ладно. главное спешить вот так полола, тогда подсекать. Оп. Вот ну, уже повеселее девица. Уже прям повеселей. Наверное, отсюда заберем котам. Класс. В общем, что, рыбку эту трошки поковырял, покажу. Иду дальше. Пошукаю дальше в другом месте краснопер. Хочу выйти на русло, на течение. Блин, ну щука долбая пипец. Ладно, бежим дальше. Так, друзья, новая точка, новая рыбка тоже краснопелочка. Поменял я уже поплапутер, потому что то и успешно ветром сдуло на дерево. Дерево. У меня еще был запасный беленькой. Пробую. Пробую. Здесь сюда. сюда, таксист, нельзя блин. есть в траву? Нельзя. Пробую. Краснопер прям стоит прям под баром, под самым. Не хочет никуда уходить. Дальше. Ну, это, по крайней мере, тут. Вот уже второе место. Батенька уже прошел место. Нема. Ну, все да, везде есть кругом именно красноперочка, как бы не пробую. Хотя же можешь. значит красноперочка. хоть и мелко, но красноперочка. Давайте вода, водичка, хорошо. Есть, ага. Это уже воно. Это уже лома. Это уже красноперочка. Лицека. Вот за такими я, в принципе, и ехал. Вот за таким я рад ловить таких. Это уже аппарат. Ой, тихо. Тихо, тихо. Красота. Ну, годнула вот, правда. Вид залочи. Красота. Так, ладно. Паркуем. Так, дубль два. Походу развлекала мы их. Да, одну выдернул красотку. И все. Надо пробовать, когда здесь другое место. Так, я бачу, там он сейчас передо мной гуляет. Сейчас я попробую вон туда, прям, прямо. Туда, оп. Туда. А ну-ка. Очень. Так сильно развлекал. Ну Красноперочка там была, конечно, зачетная. Ничего не скажешь. Так, хорошо. Там еще можем кинуть. Вон туда. Оп. Лопуха, конечно, неприятные. за них шнур цепляется. Можно и рыбу слить. И поплопопер прошляпать. Оп, есть вс. О, о! О, друзья! О. Вот это оно. Вот это красно только. Вот это красно. Это трофей еще нахрен как просто подвитянуться и трофей еще. Оп. Ветки на голове. Нельзя, фу. Эту ветку зацеплю над собой. Вот это, ребята, трофеище. Вот так вот. Опа. Вот это трофеище. еще. Ну это монстр. Так, пчела... Это монстр. Красота. Найшов я все-таки. Шукал, нашел. Дай, глянь, пчела. Ладно, отцепляю. Есть, друзья, еще один монстрик. Тут я ворвался, слухай, ты Не цекал. одну в одну прям. прям одно в одну. Фу, нельзя. Видите? Это жесть. Это реально я нашел рыбу. Вот это да. Это рыбалка. Все-таки кто шукает, то и находит. Как я и казал раньше. Так, ладно. Есть еще одна. это дельфины, блин, какой Красота просто. Так, тут есть дорога. Просто подавиться на це. Вот это волна. Даже не знаю, сколько мне веса. Гляньте. Ух ты. Оторвало крючок чиня. Фу, нельзя, таксист. Нельзя. Нельзя. И крючок на месте. Красота. Просто красота. Словно ему. Так, ладно. Сейчас вам покажу поближе. Двигается. Ну, блин, -мо, двигается рука. Красноперка. Просто монстры это уже, я думаю, заслуживает лайкоса, прям вообще четко. Хорош, тоже так она и Так вот. Мястяк я вот, конечно, выбрал. Самый вообще отчаянный. Чтобы понимала, да? Класс. Так. Дальше девать よいよいよいよいよいちょっとアパラってね Ой, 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 ой. Я такой еще, наверное, так еще не попадал, честно скажу. Оп. Ушла. Ушла, друзья. Ну, неудобно брать. Скользко, здорово. Крючочек маленький. Оставил только обосранный след. Есть. Это уже поменьше. так таксист. Это уже поменьше. Ну тоже хороший. Так вот. просто красота ах ты сход тоже такая непогана была как предыдущая так что дервать а, нет, не одервал есть Ой, ой, ой. Что зашло? Ну, Да, ну, условия, конечно. Да. свалила. ладно. Нет, друзья, не сошла. Просто она просто за стояла. Я ее выдрал оттуда. Я ее оттуда выдрал. Тайфун, нельзя. Нельзя, нельзя, нельзя. Оп. Вес. Везет. Класс. Это рыбалка. Не гаданно, не Крута рыбалка. Супер, просто супер. Друзья, и финалочка. уже за машины. Балка удалась супер, скопустая, ну, я не ожидал, честно. Я доволен на все 300%. Мог бы это быть довольным на 500%. Но ну, если получилось бы получилось поймать ту куда гоняю. Ну, я думаю, мы за ней в скором времени вернемся. Попробуем ее наказать за такое наглое поведение. Ну ладно. Так что все, всем удачи, до скорой встречи.